Процесс зашиповки шины. Вот камень, грубо говоря, старый. Ну, папа шип. Шире капелька. По-новому прочищаем. Шипы ремонтные. 9 миллиметров высота. Дрель. Обычная насадка. Шип. Заряжается. Дрель берется. Извиняюсь за качество. Вот она шляпка. Вот шип. Все сидит. Никуда уже не девается. В принципе, здесь сзади все 4 колеса легко шипуются. 250 шипов шиповал за 4 часа. Один день 2 часа 2 колеса, второй день 2 часа 2 колеса. Данные шипы. Гараж, дрель, насадка, все, больше ничего не было.